Ребята, всех приветствую. Небольшой ремонт на моем стелс-лете. Фара. Ребята, фара меня задолбала. Скрипит, пищит. Вот здесь вот трет. Видно уже вон до ржавчины. В общем, короче говоря, пальцами вот так прижму прям на ходу. Тишина. Пальцы отпускаю. Начинает опять скрипеть, дребезжать. В общем, мотнул 2 раза изолентой. Прям по кругу. Раз. И еще раз. И все. Здесь даже и загинать не буду. Оставлю так, как есть. И все прекрасно. Весь скрип, стук, бряк ушел. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.